амортизатор вот таком. Ну, это тоже он убитый. Вот, что с ним. Что там в середине. То, скорее всего, та смазка, которая была с амортизатора, вытекла вниз. Или хрен его знает. Я не знаю. В общем, вот такая вот вся конструкция. Конструкция убитого амортизатора. Так, все. Надо ехать на базар, покупать и менять.